Всем привет! И это влог, часть 4, вроде бы, как и костер. Фу. Да. И костер, да. И это круто. Это круто. Скоро будем ставить шампура. Шашлык у нас будет свинина, вроде бы, да, и курица, крылышки, вроде бы. Ой, пар. Так красиво так смотрится, это просто... Ой. Смотрите, сейчас пар выйдет. Там, кстати, у них типа мини-склад, там всякая фигня хранится. Вот. Что вам еще рассказать? Мой брат куда-то ушел. Туда вон. Туда. Да. А я сижу и греюсь. Кстати, смотрите, что у меня есть. Это вот, чтобы вот так делать. Вжих-вжих и, короче, раздувать костер. Да. Там вон уже подготовлен уголь, вон там штука такая. Ну, вот 2 пачки угля. И вот эта штука для мяса. Палочка. О, как холодно на улице. Фу. Я просто сейчас где-то час сидела и играла в планшет, а потом вот решила заснять видео. И у меня осталось всего лишь 10% зарядки, потому я не знаю, получится у меня вечерний влог снять. Короче, мой планшет вытерпит еще. Сколько? Ну, где-то часа 3. Или нет. Вот я не знаю. И, кстати, уже 16 минут. Не забудьте заканчивать. Всем понравилось видео. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Всем пока.